All right, now. Ну, ладненько. Things we are now just about at midnight. Где-то вот полночь. In our dream. Мы уже видим сны. And I'd like for you to read verses 9 and 10. И читаем стих 9 и 10. «Видел я, наконец, что поставлены были престолы, и воссел ветхий днями. Одеяние на нем было бело, как снег, и волосы головы его, как чистая волна. Престол его, как пламя огня, колеса его, пылающий огонь. Огненная река выходила и проходила перед ним, тысячи тысяч служили ему, и тьмы тем предстояли перед ним. Судьи сели и раскрыли книги». Okay, we see a vision now. Daniel sees a vision now of Yahweh, the ancient king of Israel. Здесь Даниил видит видение Яхве, древнего днями, царя Израиля. If we look at Revelation chapter 1, we see that Jesus is described the same way. В Откровении 1 глава также описан Иисус Христос. There is a mention here of wheels that are fiery. Здесь упомянуты колеса огненные. The only other time we see fiery wheels is in Ezekiel. Единственный раз, когда мы еще видим упоминание огненных колесниц, это Иезекииля. And the chariot throne of Yahweh. Здесь престол Яхве находится на колеснице огненной. Fire is flowing out from him. От него исходит огонь. Which is the altar fire. Огонь такой же, как на жертвеннике. And books are opened. И книги открыты. Now, in the book of Revelation, we will see this happen again. В книге Откровения это произойдет вновь. When Jesus comes to the throne in Revelation chapter 5, когда мы говорим о престоле, об Иисусе, 5 главы книги Откровения, the book is given to him, the seals are broken, and the book is open. Ему дана книга, печати надломаны, и книга раскрыта. So this is the scene that we are at. This is where we are. Вот о чем мы говорим на данный момент. Read verse 11 and 12. Теперь стих 11 и 12. «Видел я тогда, что за изречение высокомерных слов, какие говорил Рог, зверь был убит в глазах моих, и тело его сокрушено и предано на сожжение огню. И у прочих зверей отнята власть их, и продолжение жизни дано им только на время и на срок». The whole time that Jesus is taking his throne, there are still Herods, which are speaking out great things. Иисус есть, но в то же время существуют ироды, которые говорят что-то высокомерное. But they are removed from history. Но они вычеркнуты из истории. Remember in the book of Acts. Помните книга Деяния? That Herod sat on his throne and the people said the voice of a God and not a man. Ирод сидит на своем троне, а люди говорят, это голос Бога, а не человека. And immediately he was consumed by worms and died. И в это же мгновение его черви из середины съели. That's the kind of thing that this is prophesying. Вот об этом, похожем на это и существует это пророчество. Now read verses 13 and 14. А теперь стих 13 и 14. «Видел я в ночных видениях, вот с облаками небесными шел как бы Сын Человеческий, дошел до ветхого днями и подведен был к Нему. И Ему дана власть, слава и царство, чтобы все народы, племена и языки служили Ему. Владычество Его, владычество вечное, которое не придет, и царство Его не разрушится». Now, we need to be very careful here. Здесь нужно подходить с особенной тщательностью и осторожностью. In the first place, this is not the Son of Man. Прежде всего, это не Сын Человеческий. This is one like the Son of Man. Здесь в этом переводе написано «как бы Сын Человеческий». In historical context, that means someone like Ezekiel. В историческом контексте некто похожий на Иезекииля. Ezekiel came to the chariot and received a scroll, which he ate, and then he prophesied. Иезекииль подошел к колеснице, взял свиток, съел и потом пророчествовал. This figure, this like a son of man, comes to the Ancient of Days and receives a kingdom. Действующее лицо, как бы Сын Человеческий, подходит к древнему днями, ветхому днями и царствует. But each of the beasts that we looked at was actually an entire empire.
До этого времени все звери, на которых мы смотрели, представляли собой империю, которая действительно существовала. And this figure of one like a son of man is also an empire, not a person. Поэтому действующее лицо, как бы сын человеческий, это не некая личность, а империя. The Ancient of Days is Yahweh, Ветхий днями Яхве, who has taken his throne. который находится на престоле, That cannot be the Father coming to a throne. это не может быть Отец, что на троне. That has to be Jesus coming to the throne in Revelation 5. Это Иисус, сидящий на престоле, как в Откровении, 5 глава. And then an empire like the Son of Man comes before Jesus and receives the kingdom. И вот к Иисусу подводится некая, как империя получает царство. The one like a Son of Man is a symbol of the church. И вот как бы Сын Человеческий, это символ церкви. And this is explained to us right away. И мы читаем объяснение сразу же. Read verses 15 through 17. «Вострепетал дух мой во мне, да не вили теле моем, и видения головы моей смутили меня. И я подошел к одному из предстоящих и спросил у него об истинном значении всего этого. И он стал говорить со мною и объяснил мне смысл сказанного. Эти большие звери, которых 4, означают, что 4 царя восстанут от земли». And now also read verse 22. И 22 стих. «Доколе не пришел ветхий днями, и суд дан был святым Всевышнего, и наступило время, чтобы царством овладели святые». And also 27. И 27. «Царство же и власть, и величие царственное во всей Поднебесной дано будет народу святых Всевышнего, которых царство вечное, и все властители будут служить и повиноваться ему». Okay. So the passage makes it very clear that it is actually a corporate figure, the saints of the Most High, who receive the kingdom here. Сам отрывок объясняет, что вот это последнее действующее лицо, это нечто корпоративное, это святые Божьи, которые получают это от Бога. Jesus is the Son of Man who comes to the Father and receives the kingdom. Иисус, Сын Человеческий, приходит к Отцу и получает власть. The church is like the Son of Man, Церковь как бы Сын Человеческий and she comes to Jesus and receives the kingdom. приходит к Иисусу и получает царство. That's what's prophesied here. Вот о чем пророчество здесь. Now that is what the book of Revelation is about. И вот о всем этом книга Откровения. In Revelation, В книге Откровения Jesus opens the book, Иисус открывает книгу, and we see the saints under the altar. и мы видим святых пред жертвенником, They have not yet ascended to heaven. которые еще не на небе, They are not sitting with Jesus near the throne. они не сидят пред престолом Сына Человеческого. They say, "How long will it be?" Они говорят: «Доколе, Господи?» And they are told to wait just a little while. И им сказано: «Подождите немного». Then we see that more martyrs are going to come. Мы видим новых мучеников. And in chapter 14, as we'll see, there is a harvest of the apostolic church. И мы увидим в 14 главе урожай апостольской церкви, плоды апостольской церкви. And then all the believers who were in paradise, in Sheol, И все верующие рая, Шеола, and all the New Testament saints, все новозаветные святые, they ascend up into heaven, они поднимаются на небеса, and they are standing on the sea of glass. и они стоят на стеклянном море. That's in chapter 15. Это 15 глава. But God's palace is filled with the glory of God, and no one can go in. Дворец Божий исполнен славы Божией, и никто не может зайти, Because we still have to have the 7 seals. поскольку нужно еще 7 печатей, чтобы прошло. After they are over, then we see the thrones set up, Проходит это, и тогда мы видим престол, and the saints move in and sit on the thrones around the throne of God. и тогда святые будут вокруг престола Божьего. That is what is described here.
Именно описание такое мы читаем здесь. Because Что-то создает фон. Помеха какая-то пошла. Фон, да. Так. Идет. Ага. Приходит, выходит. Okay, there is some kind of a background, if you can hear. That's me. Это я, наверное. Это от голода в животе бурчит. Yeah, maybe someone has something in the belly going on. Now, in Daniel chapter 11, we have a very expanded description of the period of the imperial covenant. 11 глава книги Даниила довольно расширенно говорит об имперском правлении. This is a very complicated chapter. Это очень сложная глава. Commentaries on the book of Daniel usually take many, many pages to go through it all. Обычно комментаторы на книгу Даниила даже не знают, что писать, или много, или мало. What I want to do is point out, starting in verse 36. Но я бы хотел, чтобы мы начали с фона нет, но и звука нет. Звука нет, да. Okay, now there is no background, but there is no sound as well. You know, 36 стих. Hey. Sometimes you have to take the bitter with the sweet. Иногда с радостью приходит горечь. The hum with the lecture. Да, знаете, иногда что-то несовместимое бывает. What has happened in chapter 11 is Alexander has conquered the Persian Empire. 11 глава Даниила говорит о том, как Александр Персидскую империю завоевал. For a while, a Greek empire located in Egypt. И на некоторое время эта империя греческая находится в Египте. Has ruled over the Holy Land. Они правят над Святой Землей. And oppressed the people. Они угнетают людей. So that they were in Egypt again. Они вновь в Египте. But they were delivered from this Egyptian period by a king of the north. Но царь севера освобождает их из Египта. A Greek empire that is living in Syria. Это греческая империя, которая находится в Сирии. The Syrian king Antiochus III. Антиох третий. Or Antioch the Great. Или еще его называют иногда Великим. He defeated the Egyptians. Он победил египтян. He gave money to rebuild the temple. Он дал деньги на перестройку храма. He removed all the taxes from the Levites and priests forever. Левиты и священники не должны были больше платить оброк. He took away the taxes from the people for 3 years. 3 года было освобождение от налогов. In other words, he was very favorable to the people of God. Он был благорасположен к народу Божьему. However, he made a big mistake. Но как бы там ни было, он допустил большую ошибку. The greatest mistake anybody in the ancient world can make. Самая большая ошибка, которую вообще можно было допустить в древнем мире. He wound up fighting against the Romans. Он начал воевать против римлян. Big mistake. Большая глупость. He sided with Hannibal, the general from Carthage. Ганнибал Карфагенский, and he lost. Проиграл все. So the Romans said, "This has been a very expensive war for us." Римляне сказали, война обошлась дорого. And you need to pay us war reparations. Необходимо компенсировать все то, что мы пустили на оборонный комплекс. So for the rest of his reign, he had to spend all of his time and money, all of his time and effort getting money together to send to Rome. И вот оставшуюся часть своего правления он должен был отстегивать Риму. But he never plundered the temple in Jerusalem. Однако храм не был опустошен в Иерусалиме. Toward the end of his reign, wicked people took over the priesthood in Israel. Под конец его правления в Израиле у руля оказались злые люди. And when his son came to the throne, Antiochus IV,
Когда Антиох IV воссел на его престоле, wicked high priests went to him, к нему обратились злые первосвященники, a wicked priest went to him and gave him money to throw out the real high priest. и подкупили его, чтобы скинуть настоящего первосвященника. And after this revolution, another man went and gave him more money to throw out that high priest. Но после этого произошло вот что. Кто-то дал еще больше денег для того, чтобы скинуть уже поставленного первосвященника. The priests, who were the wealthy aristocrats in the city, Первосвященники, богатеи, аристократы, богачи, аристократы того города, they turned the city into a Greek city. они превратили этот город в греческий город. They built a Colosseum Построили Колизей, and started having Greek games. начали заниматься проведением греческих игр. Of course, these games were conducted naked, Конечно же, они проводились в обнаженном виде. and these Jews were embarrassed because they were circumcised. Евреи стеснялись, они были обрезанные. So they would uncircumcise themselves Поэтому они обращали это обрезание вспять. by sewing some skin back on. Они пришивали кожу. It's cold. You need warmer? I don't like to think about that piece of surgery. Мне даже не хочется думать об этой операции. Я спрашиваю, звука не будет, да? Хорошо. Okay, I ask about the sound. That's okay. Forget the sound, eh? Кому звук вообще нужен? Well, in that case, we don't need this. Ну, слушайте, а тогда зачем они эти... That's genius, right? Вот это гениально, действительно. А зачем эта штука, если не нужно? Okay, so that shows the extremes to which the aristocracy in Jerusalem were going in their apostasy. Но это показывает крайнюю степень богоотступничества, в которое впала аристократия. God punished them by raising up the king Antiochus IV to conquer the city. Антиох IV, он восстал для наказания. There wound up being a war against him. Против него была проведена война. And at the end of that time, the Roman power said, we will protect the Israelites from now on. И в конце этого периода Римская империя говорит, теперь Израиль под нашей юриспруденцией. Now in Daniel 11, we skip down some time when we get to verse 36. Когда мы приходим к Даниила 11:36, уже прошло много времени в истории. Suddenly we are talking about a new king. Внезапно речь начинается о новом царе. And I want you to read verses 36 and 37. И of 11. Yeah. И читаем 11, 36, 37. «И будет поступать царь тот по своему произволу, и вознесется, и возвеличится выше всякого божества, и о Боге богов станет говорить хульное, и будет иметь успех, доколе не совершится гнев, ибо что предопределено, то исполнится. И о богах отцов своих он не помыслит, и ни желания жен, ни даже божества никакого не уважит, ибо возвеличит себя выше всех». Now, what you cannot see in your translation, and I cannot see in mine, То, что незаметно в вашем переводе и незаметно в моем переводе, is that the word for God here is not the regular word for God. что слово, переведенное словом «Бог», здесь это необычное слово, которое чаще всего используется. The Israelite word for God is Elohim. Обычно речь шла «Элохим», This is the word Eloach. а тут слово «Элоах». Eloach is the word used by the descendants of Esau. Те, которые потомки Исава, они использовали это слово. It is the word used in the book of Job, Именно это слово использовано в книге Иова, which takes place entirely in the kingdom of Edom. которое происходит в Эдене. It is the word used in the prophets when they talk about the Edomites. Это слово, которое пророки используют об эдомлянах. So any Israelite hearing this prophecy would know that this future king would be an Edomite.
Поэтому любой израильтянин, который читает это в оригинале, понимает, что речь идет об царе из Эдома. which would be a mystery. Это, конечно же, тайна. But during the years in between, the Israelites had conquered the land of Edom, Поскольку пока время шло, Израиль завоевал Эдом, and the Edomites had all been circumcised. все они уже были обрезаны, And the law says after 3 generations, Edomites who were circumcised are considered to be Jews. и закон говорит, если они были обрезаны, проходит 3 поколения, все, они теперь евреи. And what began to happen in Israel, in Judah, То, что происходит в Израиле, в Иудее, the people who were ruling there were fighting among themselves as to who would get to be in charge. люди, которые правят, ими, среди которых они воюют, они получают власть. The actual kings of Israel were descendants from the Maccabees. И те, которые правят ими, они являются потомками Маккавеев. And they were almost always extremely wicked kings. И это наиболее злостные, нехорошие, плохие цари. But God was gracious to them and gave them a queen. Но Бог по милосердию дал им царицу, Her name was Salome Alexandra. Соломия Александра. During her reign, everything was nice. На протяжении ее правления дела шли хорошо. But then when she died, 2 of her sons got into a civil war to see who would get to be in charge. Она умирает, и 2 ее сыновей устраивают войну за власть. Jews were murdering Jews. Иудеи, евреи убивают евреев. So they sent to the Roman Senate and said, "Come help us out and settle this." Поэтому они пишут обращение к Римскому Сенату: приди и помоги. The Romans sent their general Pompey, Их генерал Помпей был послан на помощь. and when the Roman army arrived in Palestine, all the Jews said, "Oh." И когда в Палестину прибыла римская армия, все евреи сказали: What do you want us to do? что нужно делать? Because they knew you don't fight the Romans. Поскольку уж кто-кто, они-то знали, воевать против Рима нельзя. Well, the Romans were actually the most intelligent politicians in the ancient world. В древнем мире римляне наверняка были лучшими политиками. They knew exactly how to settle this. Они знали, как все обустроить. We need to find a Jewish royal house that's not related to these people and put him in charge. Нужно найти какого-то царственного иудея не из этих семейств и ему отдать всю власть. Hey, these Edomites, they're Jews. Вот эти жители Эдома, евреи же. We'll take their king and put him in charge. Возьмем их царя, и пусть он главный будет. Everybody will dislike him, Он будет не нравиться всем. but since we're backing him up with Roman power, nobody can fight him either. Но поскольку люди будут объединены не любовью к нему, однако мы его защитим, то куда они денутся? And that is how the Herods became the king. Вот как ироды стали царями. They were Jews, Они были евреи, but by race they were descendants of Esau. но по своему этническому происхождению они были потомками Исава. And this king that we just read about is Herod the Great. И тот царь, о котором мы только что прочитали, это Ирод Великий. If we looked at this in detail, we would see in the middle of this section there's a description of Augustus Caesar's conquest of Egypt. Если мы внимательно читали, здесь мы читаем о том, как кесарь Август завоевал Египет. But at the end of it, we return to Herod the Great. А потом опять текст возвращается к Ироду Великому. I want you to read verses 44, 45, and continue into chapter 12. To what verse? Just the first half of the first verse. Но я буду читать 11.44, 11.45 и чуть-чуть 12.1. Но слухи с востока и севера встревожат его, и выйдет он в величайшей ярости, чтобы истреблять и губить многих. И раскинет он царские шатры свои между морем и горою преславного святилища, но придет к своему концу, и никто не поможет ему. И восстанет в то время Михаил, князь великий, стоящий за сынов народа твоего, и наступит время тяжкое, какое не было с тех пор, как существуют люди до этого времени. Okay. Rumors from the east
слухи с востока caused this king to be very afraid. Приводят к тому, что этот царь забоялся что-то. What does that refer to? О чем оно говорит-то? Magicians. Помните эти волхвы? The Magi. Да, вот эти вот самые известные волхвы пресловутые. Okay. And the rumors from the north are a rumor that his sons over in Rome are conspiring to kill him. Слухи с севера, это когда он говорит о том, что его сыновья в какой-то заговор вступили, чтобы его убить. At the end of his reign, he went crazy and started murdering people all over the place. В конце своего времени он уже совсем сошел с ума, убивал всех и вся, и везде. And when he died, everybody was glad to see him go. И когда он умер, в радости объединились все. At that time, Michael comes. И вот тут появляется Михаил. Michael is the angel name of Jesus Christ before he is incarnate. Это имя, то, которое было дано Иисусу перед его воплощением. We learned this from the book of Zechariah also. Мы это узнаем из книги пророка Захарии. And from here on, we are now describing the tribulation that comes in the first century. Здесь мы читаем о скорби первого столетия, That many of those who sleep in the dust will arise. что многие спящие во прахе, они воспрянут. Not all. Не все. Okay, this is not predicting the general resurrection at the end of time. Речь не о большом воскресении, которое состоится в конце времен. At the beginning of this vision, Daniel himself fell down to the ground and was lifted up to hear the vision. В начале этого видения сам Даниил находится в земле, а потом он встает, чтобы это увидеть. Now, in the days of Jesus, that will happen to many people. Во времена Иисуса это произойдет со многими людьми. That might refer to Jesus' works of miracles of healing and resurrection. Речь идет о чудесах, которые делал Иисус, когда воскрешал людей, исцелял людей. Or to the work of the apostles in bringing people out of spiritual death to life. Может речь идти о том, когда апостолы проповедовали, и люди из духовной смерти приходили к духовной жизни. We can't go any further in Daniel. Но нельзя больше Даниилу уделять времени, к сожалению. Because sometime before the end of tomorrow we have to get to Revelation. Поскольку, хотя бы до завтрашнего дня книгу Откровения открыть хотя бы. In a few minutes we will begin to look at part of Zechariah. Через некоторое время мы откроем Захарию. But what I want us to do now is just to think about what we've looked at in Daniel. Но давайте мы подведем итог тому, что мы увидели в книге пророка Даниила. In Daniel we will see the beast from the sea and the land beast and the image of the beast. В Даниила мы видим зверя, исходящего из земли, из моря. 666. Мы видим 666. Okay. Pe, U, Te, I, and П, У, Т, 600. И. Все эти нечестивцы. Okay, maybe not. He says go. But Однако, I know. Actually, it's Bill Clinton. хотя на самом деле это Билл Клинтон. Not his wife. Не жена It его. must be his wife now. Не, наверное, жена уже, понимаете, если так совсем прокопаться. No, but this is now. We have now learned who this beast is. Ну, мы узнали об этих зверях. The 7 heads and the 10 horns. 7 голов, 10 рогов. Okay, and that is important for us to understand Для нас это важно понять. Revelation. Иначе откровение непонятно будет. We have also been introduced to these descendants of Esau who will someday rule Israel. Мы также узнали о потомках Исава, которые однажды будут править Израилем. And who will be a little horn extending Roman power Которые будут over этим Israel. небольшим рогом, распространяющим римскую власть над Израилем. The Roman beast put the Herod little horn in power. Потому что эти римляне, они этому маленькому рогу дали власть. The little horn is not the Roman Catholic Church. И это маленький рог, это не Римо-католическая церковь. It's not somebody that's going to show up in the future. Это не некто, кто появится в будущем. It's the Herods. Это ироды.
Now, I want us to stop just for a minute and consider that there are three enemies of God's people in the Bible. В Библии у народа Божьего есть три врага. There is the enemy in the church, Есть враг в церкви, the brother enemy, это брат-враг and the Gentile enemy. и враг-язычник. In Genesis chapter 3, Adam and Eve rebelled against God the Father in the sanctuary garden. Бытие 3 глава, Адам и Ева восстают против Бога в святилище, в саду святилища. In Genesis chapter 4, one brother murdered the other brother out in the land. Бытие 4 глава, брат убивает другого брата в этой земле. In Genesis chapter 6, В Бытие 6 глава, the godly line of Seth, the sons of God, intermarried with the pagan women and were corrupted. потомки Сифа женятся на дочках человеческих, падают в грех, портятся. Those are the three rebellions. Это три бунта. Okay? We find three more stories in Genesis. Но в Бытие есть еще и похожие истории. Abraham, his entire life is spent around altars and worship of the Lord. Авраам всю свою жизнь проводит вокруг жертвенников и поклонения Богу. And he is finally told to take his son and put him on the altar and send him up to God so that God becomes his father. И он должен положить своего сына и отправить его к Богу, чтобы Бог стал ему отцом. And Abraham does not fail in the way Adam did. И Авраам не потерпел то же поражение, что потерпел Адам. Then we come to the story of Jacob. Затем читаем историю об Иакове. Jacob and Esau fought each other in the womb. Иаков, Исав, они постоянно сражались друг с другом. Esau had no interest in God's covenant, and Jacob Исава did. не интересовал завет Божий, а Иакова интересовал. It worked out for Jacob to receive the covenant, but Esau decided to kill him. Так получилось, что Иаков вошел в завет Божий, но Исав решил убить его. So Jacob went to a strange land, and there his father-in-law took advantage of him. Иаков отправляется в чужую землю, где его тесть злоупотребляет им. This entire story is about brother-brother strife. Вот вся эта история о борьбе братьев. Okay? And primarily Jacob and Esau. Об Иакове и Исаве в основном. Then we come to the story of Joseph and Judah. Потом читаем историю об Иуде, Иосифе. Judah goes into Canaanite territory and marries a Canaanite woman. Иуда отправляется на хананейскую территорию, берет себе в жены хананеянку. The result is that his sons are so wicked that God kills them. В результате его сыновья настолько ожесточаются, что Бог уничтожает их. Just as God killed the human race when the sons of God married the daughters of men. Так же, как Бог уничтожил все человечество, когда сыны Божьи женились на дочках человеческих. And it looks as if Israel is going to make the same mistake. Вроде бы выглядит все так, что Израиль осуществит ту же самую ошибку. But Joseph is also taken down into a Gentile world. Но вот Иосиф оказался в языческом мире. And he refuses to have sex with an Egyptian woman, И отказывается вступать в сексуальные отношения с египтянкой. even though it means going to prison. Даже если это для него означает оказаться в тюрьме. And he makes a faithful witness without compromising. Он является свидетелем истины, не идет на компромисс. And the result is the Pharaoh seems to convert. И в результате фараон вроде бы как даже обращение переживает. Now, we can trace through the entire Bible these three themes. Мы можем эти три наблюдения увидеть во всей Библии. After we come out of Egypt and we have the period of the judges, Выходим с Египта, период судей. the issue throughout this period is Israel goes after strange gods and God brings them into slavery to the powers that are worshiping those gods. Израиль, он обращается к ложным богам, и тогда Бог отдает Израиль во владение тех, которые стоят над этими ложными богами. It is all worship, sin, and idolatry. То есть речь идет о идолопоклонении, речь идет о поклонении. Once we get the kingdom set up,
царство установилось. In David's family, brothers are murdering brothers. И тогда в семье Давида братья сражаются против братьев. The kingdom splits in half, and Царство делится пополам. the two halves of the kingdom are at war with each other. И две половины царства воюют друг с другом. It's all brother. Братоубийственное что-то происходит. In the period that we are now entering, И вот теперь мы переходим к периоду, Israel is spread out into the Gentile nations. Израиль, он распростерся над языческими странами. And the sin is going to be to compromise with those nations. И грех состоит в том, чтобы пойти на компромисс с этими всеми народами. Okay, to turn Jerusalem into a Greek city, Помните, Иерусалим превратился в греческий город, as we discussed already. как мы уже обсудили. Okay, so these are the three enemies and the three sins. Это 3 врага или 3 греха. Jesus is arrested. Иисус арестовали. He stands before the Jewish Sanhedrin. Он стоит перед иудейским синедрионом, He stands before Herod. перед Иродом. The Jews are sure they want to kill him. Иудеи уверены в том, что хотят уничтожить его, убить. Herod would like to see him die. Ирод хотел бы увидеть его смерть. Then he stands before Pilate. Он стоит перед Пилатом. Pilate does not want to put Jesus to death. Пилат не хочет его убивать. After all, he's heard about this guy Jesus. В конечном итоге он же что-то слышал об этом Иисусе. This is a Jewish prophet who tells people to pay their taxes. Это иудейский пророк говорит людям, кому оброк, тому оброк, платите налоги, иными словами. He says if you're going to carry the gear 1 mile, carry it 2 miles. Мало того, он говорит, если вас кто-то принуждает пройти 1 милю, пройдите 2. You want me to put this guy to death? You think I'm crazy? Кто такого полезного пророка убивать-то будет? Я что, совсем уже с ума сошел? Plus, I guarantee you, he knows that Jesus raised to life the servant of one of his centurions. Мало того, вот этот сотник, сына которого воскресил Иисус, он же это все рассказал Пилату. And all the Roman soldiers standing around saw Lazarus raised after 4 days. Все эти римские солдаты, они видели, как Лазарь вообще после 4 дней воскрес. And Pilate's wife had a dream saying, "You better not touch this guy. The spirits have told me in my dream." Жена Пилата ему сказала, не смей причинить ему зла, потому что духи во сне сказали мне. So Pilate says to Jesus, "Are you a king?" Пилат говорит Иисусу, ты царь? And Jesus says, "My kingdom is not in this world." Иисус говорит, мое царство не от мира этого. Oh, are you one of those gods who has come down to the earth? Ты один из этих богов, сошедших на землю, Doing miracles? творящий чудеса. You guys want me to put this guy to death? И вы что, хотите, чтобы я его убил? Pretty nervous. Знаете, наверное, нервничать начал. Tell you what, we'll do the time-honored Roman thing. Мы сделаем то, что всегда считалось достославным. We Romans know how to defuse a mob. Римляне, мы умеем людей успокаивать. Have Jesus whipped, and then bring him out and say, "Look, we've had him whipped." Мы его изобьем, и скажем, вот видите, мы его избили кнутами. Okay, is that good enough for you? Удовлетворены? Go home. Иди домой. No, we want him crucified. Нет, все равно распни. Now Pilate has no choice. Теперь у Пилата нет выбора. And there is someone like Pilate in the Old Testament. В Ветхом Завете есть некто, напоминающий Пилата. In the book of Daniel. В книге Даниила. They came to the king and they said, "You have to put Daniel into the lion's den." Приходят к царю и говорят, все, нужно Даниила скинуть в львиную яму. And the king spent all day trying to figure out a way to save Daniel. Бедолагжный царь думает часами над том, как бы спасти Даниила. But at the end, he was up against a mob and he had no choice. Но в конечном итоге его припирают к стене и выбора нет. But now we have a difference. Но здесь есть отличие. Because Darius fasted all night. Поскольку Дарий всю ночь постился. He entered into death by not eating anything. То есть он тем, что не вкушал еду, как бы умер.
And early in the morning, Darius went and rolled away the stone and called to Daniel. И первым делом Дарий бежит утром к этой яме, отваливает камень, кричит. But that's not what Pilate did. Пилат этого не делал. He washed his hands, Он умыл свои руки, went home and had dinner, пошел домой, отужинал, and he put soldiers up to make sure nobody rolled away the stone. и еще и солдат поставил, чтобы никто не отвалил камень. Too bad. Слишком плохо. Now, all of this I have told you so that you understand in the book of Revelation we are going to be dealing with the Roman enemy, the Herod enemy, and the temple enemy. Все это я вам рассказал для того, чтобы мы понимали, что в книге Откровения мы будем иметь дело с такими врагами: Ирод, Herod, Temple храм and Romans. и Рим. Okay? Со всеми тремя врагами. And if we remember that, again, a lot of things in Revelation start to make sense, and we don't have to think about helicopters and Chinese armies. И если мы это понимаем, тогда мы будем понимать, что образы книги Откровения это никакие не вертолеты и не некая грозная китайская армия. Okay. Мне так неинтересно. That's not exciting. Well, I will make it exciting. Не, но мы сделаем интересно. Zechariah. Захария. The first part of the book of Zechariah is called the night visions. Первая часть книги пророка Захария «Ночные видения». Once again, we go to sleep at night, we wake up in the morning, and things have changed during the night. Засыпаешь вечером, утром просыпаешься, что-то поменялось. Okay? Right now, we have come back from exile, Люди вернулись с плена, and as soon as we got back from exile, we started to rebuild the temple. и первым делом они принялись за восстановление храма. But the pagans who were living in the land stirred up, hired lawyers, Но в этом мире уже жили язычники, которые наняли лживых адвокатов. Okay. Понимаете, да? That's always a bad sign. Когда кто-то нанимает адвоката, уже пахнет жареным. And they went to the Persian court and persuaded the Persians to force us to stop building the temple. Они обратились в персидский суд, который постановил приостановить строительство. So for 20 years we have not built the temple. И вот 20 лет никто не занимается строительством храма. During this time the Persian Empire was ruled by somebody who did not like the Jews. А за это время Персидской империей уже управляет тот, который не был благорасположен к евреям. But he has died and now there is a new king, Он тоже умирает, и появляется новый царь, Darius the Great. Дарий Великий. And Darius likes the Jews. А Дарию евреи нравятся. From everything we can tell, he is a true believer. И по всему видно, что он истинный верующий. And so now it's time to get to work building the temple again. Лучшего времени для восстановления храма не найти. We read in the book of Esther that Darius sent all kinds of money and timber and stones to help rebuild the temple. Мы читаем в книге Эстер, что Дарий высылал и деньги, и дерево, и все необходимые строительные материалы. But there is a problem. Однако была проблема. The place where the temple is to be rebuilt is defiled. Место, на котором должен был быть восстановлен храм, осквернено. And the high priest is ceremonially defiled. И первосвященник церемониально тоже осквернен. In order to cleanse the temple site, you have to have a high priest who can do it. Для того, чтобы очистить место постройки храма, нужен первосвященник, который может провести эту церемонию. In order to remove the sins, the symbolic sins from the high priest, you have to have a temple that's in operation. А для того, чтобы символически провести очищение грехов первосвященника, необходим уже действующий храм. So we're stuck. Понимаете, глухой угол. Now, way back in the beginning, when this system was set up, it was Moses who did it.
Когда эта система установлена была, Моисей это провел. We need a new Moses, a new prophet who can set this up. Нужен новый Моисей, новый пророк, который сможет это все утвердить. And that is what is going to happen tonight during these visions. И вот как раз таки во время этих видений это и происходит по вечерам. Zechariah as a prophet Захария пророк, will see God as the true prophet, он, который, понимаете, Божий истинный пророк, cleanse the high priest and cleanse the temple and set очищает everything back up. первосвященника и храма для того, чтобы все вернулось на свои места. Now, the things I want us to look at here in these visions, На что я бы хотел, чтобы мы обратили внимание в этих видениях? starting in the very first vision, Начнем с самого первого видения. we see, read verse 8. Прочитаем 8 Chapter 1, verse 8. Прочитаем 1 глава, 8 стих. «Видел я ночью, вот муж на рыжем коне стоит между миртами, которые в углублении, а позади него кони рыжие, пегие и белые». This is the Lord standing among myrtle trees, which represents Israel. Are you sure? Because it's here it says about horses. A man riding on them. Yeah. То есть здесь мы говорим об Боге, который стоит среди этих коней. Мир. Okay. And they are down in a deep place. И они находятся в углублении. And we are told, И мы читаем, read verse 10-11. читаем 10 и 11, извините, стих. «И отвечал муж, который стоял между миртами, и сказал, это те, которые Господь послал обойти землю. И они отвечали ангелу Господнему, стоявшему между миртами, и сказали, обошли мы землю, и вот вся земля населена и спокойна». Okay. They report that all the nations of the world are at peace and quiet. Все народы мира населены и спокойны. That's bad. Плохо. Because they are all asleep in their idolatry. Поскольку они в своем идолопоклонении уснули. God wants to stir them up so that they are forced to convert. Бог хочет среди них поднимать бурю, которая их заставит обратиться к Нему. In order for that to happen, His worship has to be restored. А для того, чтобы это произошло, нужно восстановить поклонение. And that is what is happening right now as they rebuild the temple. И именно это и происходит, когда храм получает перестройку. In verses 18-21, С 18 по 21 стих, read that. давайте прочитаем. «И поднял я глаза мои, и увидел вот 4 рога. И сказал я ангелу, говорившему со мной, что это? И он ответил мне, это роги, которые разбросали Иуду, Израиль и Иерусалим. Потом показал мне Господь 4 рабочих, и я сказал, что они идут делать. Он сказал мне так, эти роги разбросали Иуду, так что никто не может поднять головы своей, а сии пришли устрашить их, сбить роги народов, поднявших рог свой против земли Иуды, чтобы рассеять ее». Okay. We read here that there were 4 horns that had brought scattering upon the Jews. Мы читаем о 4 рогах, которые привели к тому, что иудеи оказались в рассеянии. But that the men who are rebuilding the temple right now, that work will have the effect of destroying those horns. Но рабочие своими действиями приведут к тому, что эти роги, они будут уничтожены. What are the horns? Что же это за роги? There are 2 possibilities. One is that they represent Gentile nations. Две возможности. Или они представляют собой языческие народы. More likely, they represent false worship. Однако, скорее всего, речь идет о ложном поклонении. Horns of a false altar, false worship. Роги ложного поклонения, ложного жертвенника. After all, it was the false worship of Israel that resulted in the judgment and captivity. Ведь именно поклонение ложным богам привело к тому, что Израиль оказался в плену. The nations, it is not the case that Israel was a godly, God-fearing people, and these wicked nations came in
and scattered them. Речь не идет о том, что израильтяне были такие хорошие, любили Господа, а вот эти злые, нехорошие язычники пришли и рассеяли их. That might happen in the new covenant. Когда будет новое соглашение, Новый Завет, такое могло произойти. Where we are like Christ, and just as they crucified him, they may persecute us. Где мы, как бы Сын Человеческий, Христос был распят, и мы будем испытывать гонения. But that is not the picture that we have in the Old Covenant. Однако в Ветхом Завете, в Старом Завете, это не то, что мы здесь читаем. The people go after false gods, and then God brings in the nations against them. Люди обратились к ложным богам, и тогда Бог посылает на них народы. When you rebuild true worship and cast down false worship, then that is what changes things. Но все меняется тогда, когда они оставляют это ложное поклонение и обращаются к истинному поклонению. Now, one of the most important things we need to get down from Zechariah is here in chapter 2. И вот во второй главе есть один предмет неимоверно важный для того, чтобы мы увидели это в книге пророка Захарии. And all of these visions are a little bit complicated because Zechariah is continually talking to the angel, and the angel is talking to him. Видение Захарию сложено тем, что Захария постоянно говорит с ангелом, а ангел с Захарией. They are participating together in revealing God's word. Они вместе участвуют в том, чтобы открыть Слово Божье. That happens in the book of Revelation also. Между прочим, в книге Откровения это же происходит. So, even though this is a little complicated, I want you to hear verses 1 through 5. И хотя здесь не все так просто, давайте мы попробуем прочитать с 1 по 5 стих. 1 through 5. С 1 по 5. «И я снова поднял глаза мои и увидел, вот муж, у которого в руке землемерная ветвь. И спросил, куда ты идешь? И он сказал мне, измеряйте Иерусалим, чтобы видеть, какая широта его и какая длина его. И вот ангел, говоривший со мной, выходит, а другой ангел идет навстречу ему. И сказал он этому, иди скорее, скажи этому юноше, Иерусалим заселит окрестности по причине множества людей и скота в нем. И я буду для него, говорит Господь, огненную стеною вокруг него, и прославлюсь посреди его». Okay. This is spiritual Jerusalem. Это духовный Иерусалим. Some of our friends don't like the idea of spiritual Jerusalem in prophecy. Некоторым из наших друзей идея духовного Иерусалима в пророчествах, ой, как не нравится. But here it is. Но здесь речь идет об этом. Zechariah sees an angel going out to measure the city to see how big it is. Он идет с этой вервью для того, чтобы измерить. And this angel is told, don't bother, the city is so big you can't measure it. А ангел, один из ангелов говорит, не переживай, он такой большой, что не сможешь измерить, зачем мучиться? Spiritual Jerusalem exists wherever the fire of God's Spirit is. Духовный Иерусалим существует там, где есть огонь Духа Божьего. And this spiritual Jerusalem includes not only people but animals. И вот этот духовный Иерусалим включает не только лишь людей, но и зверей. If it contains people as well as animals, what is it? А если речь идет и о людях, и о животных, о чем мы говорим-то? Что? Что это? What is this? An ark, she said. Yes, it's an ark. Ковчег, вот. Right. This is a new ark to carry the people through to a new world. Это новый ковчег, на котором мы можем поплыть в новый мир. Ark. Ковчег. Okay. We are going to be in the Gentile Sea. Мы в языческом море. And wherever we are as God's people with the Spirit of God, we are in an ark, and we are going through the Gentile Sea Там, to где the new народ world. Божий с Духом Божьим, мы находимся в ковчеге, плывущем посреди языческого моря. That is the picture here. Вот какая картина открывается нашим глазам. Now, this is the situation when Jesus comes. И
И во время такой ситуации приходит Иисус. It is the situation that is ending in the book of Revelation. Это та ситуация, на которой прекращается книга Откровения. It is the situation that is ending at the end of the book of Acts. На этом останавливается книга Деяний апостолов. What happens at the end of the book of Acts? Что происходит в конце книги Деяний апостолов? What happens to the Roman ship Что происходит с римским кораблем? that has been carrying the people through the sea? Что происходит с кораблем Римской империи, на котором плывут люди по этому морю? It sinks. Well, it sank. Утонул. You remember the guy who said it sank? Она утонула. Да, она утонула, да. Один тоже так сказал. Утонул. And if you want to come to the new world, you have to identify with the Apostle Paul and do what he says. Поэтому здесь, хотите узнать о конце мира, надо узнать о том, что говорит апостол Павел. Paul takes bread, gives thanks, breaks it, and gives it to them at midnight. Павел преломил хлеб, раздал им посреди полночи, благословил. And those who are in this Eucharistic fellowship come out on the land with Paul. И все те, которые принимают участие в этом евхаристическом общении, они идут в новую землю. So this is where we are now in Zechariah 2. Вот о чем речь, 2 глава книги Захарии. Now read verses 6 and 7. Прочитаем стих 6 и 7. «Эй, бегите из северной страны, говорит Господь, ибо по 4 ветрам небесным...» Там не мешают. Okay, go ahead. Да, где я остановился? «Ибо по 4 ветрам небесным я рассею вас, говорит Господь. Спасайся, Сион, обитающий у дочери Вавилона». Okay, he says, leave the land of the north, «Бегите из страны северной, leave Babylon. оставьте Вавилон». But they're not living in Babylon. Но они же не живут в Вавилоне. The Persians have conquered Babylon. Персидская империя завоевала Вавилон. He does not say, leave the Persians and move back to Jerusalem. Он не говорит, оставьте Персидскую империю и переселитесь в Иерусалим. Again, he is speaking about a spiritual journey. Вновь-таки речь идет о духовном путешествии. Leave the false world of Babylon, which has come under judgment, Оставьте ложный мир Вавилона, он предан суду. and return to the Lord. Вернитесь к Господу. And he says, I have spread you out as the four winds of heaven. Я рассею вас, как 4 ветра. It's not the idea that I have judged you and scattered you out, but that I have sent you out. Речь теперь не о суде, речь теперь идет о том, что я рассею вас для чего-то, для какой-то цели. You are the armies of the Lord of hosts. Вы армия Бога воинств. The wind of the Spirit is carrying you out. Вы ветром духа несетесь вперед. Okay. In chapter 6, verse 5, Ладно, 6 глава 5 стих. read that. An angel answered, right? Yes. И отвечал ангел и сказал мне, это выходит 4 духа небесных, которые предстоят перед Господом всей земли. Okay, we will come back to that, but here we see those who stand before the Lord and worship are sent out as the four winds of heaven. Здесь мы видим, что те, которые предстояли перед престолом Бога и поклонялись Ему, они высланы по 4 сторонам мира. That happens every Sunday. Это ж каждое воскресенье происходит. Maybe. Ну, хотелось верить. You end the liturgy by saying, go forth. Чем заканчивается литургия? Идите. In the Western Church, В западной церкви the Catholic, the Mass ends by saying, ite missa es. месса заканчивается Ite missa es. ite missa es. Go, Идите, the kingdom is sent out with you. царство идет с вами, и да пребудет царство с вами. Okay. So that's the idea. Вот в этом идея. Well, he continues to say that in the very near future, the nations of the world will attack God's people. В скором будущем мы читаем о том, что эти народы нападут на Израиль. God's people will plunder them. Божьи люди будут восставать. And when you see this, you will know that the Lord has
authorized what Zechariah is saying. И когда вы увидите происходящее, вы понимаете, что Бог запустил в процесс все то, что здесь видит Захария. He says, many nations will join themselves to the Lord. Многие народы присоединятся к этой войне. If you would like to read about this, you read the book of Esther. Хотите прочитать об этом больше, обратитесь к книге Эсфир. In Esther, people attacked the Israelites all over the world. В книге Эсфир нападают на Израиль люди со всего мира, But God gives the Jews victory. но Бог дает евреям победу. It says in Esther chapter 9 that all the spoil and plunder of the wicked people is sent back to Jerusalem, to the Lord. Мы читаем в 9 главе о том, что все завоеванное, все то, что люди получили в результате военных действий, отправляется в Иерусалим. And it says many, many Gentiles became Jews. И много-много язычников стают иудеями. So we have a new Israel. Новый Израиль. We're going to take a break in just a minute. Скоро будет перемена. Okay. When we came out of Egypt, initially there were Israelites and a mixed multitude. Когда мы вышли из Египта, были израильтяне, такая смешанная толпа. Чуть-чуть израильтян, смешанная толпа. 40 years later, when we come into the promised land with Joshua, there's no more mixed multitude. 40 лет прошло, и вот приходят они с Иисусом Навином, что-то происходит с этой смешанной толпой. They have been blended in with Israel. Она смешивается, она встраивается в Израиль. For 40 years, no one was circumcised in the wilderness. 40 лет никого не обрезывали в пустыне. And then, as we enter the promised land, all the men are circumcised, Они входят в землю обетованную, и все мужчины обрезываются. including all those former Gentiles. Даже бывшие язычников включают A сюда. new Israel. Новый Израиль. In David's day, a great many Gentiles joined themselves with Israel, like Uriah the Hittite. Во времена Давида, так как гитеи, многие присоединяются к Израилю, хитеи. And now we have another group of Gentiles joining in and becoming a new Israel. Теперь новая группа язычников тоже присоединяются к Израилю, прививаются к Израилю. In the book of Romans, В послании к римлянам Paul is very concerned about Jew and Gentile becoming one in the church. для Павла очень важно об этой идее поговорить, о том, как язычники и иудеи объединяются в одну церковь. And here again, in the book of Revelation, we are going to be seeing judgments on the land and judgments on the sea and the formation of a new people. Мы увидим в Откровении суд над землей, суд над морем и формирование одного народа. Okay, take a break. Перемена?